Всем привет! Сегодня заехали на наш большой объект, 300 квадратных метров, квартира двухэтажная. Здесь у нас уже выполнены перегородки, сделана штукатурка стен, на пол уложен шумомет. Вот тут у нас склады материала, завезена электрика. По первому и второму этажу выполнена разводка отопления трубами Рихау. Теплоизоляция, все как положено. В санузле на первом этаже также выполнена разводка. Здесь торчат хвосты, пока временно закрепили. Тут будет стена из гипсокартона, все туда будет прятаться. Тут у нас будет душевая с трапом большая и ванна стоять. Здесь тоже выведено под сантехнику, под раковины. Пойдем на второй этаж, сходим, посмотрим, что там. Там уже готовая электрика. Остались совсем небольшие штришки. Розеточная сеть идет по полу, освещение по потолку. Для удобства освещение проложили в оранжевой гофре, розеточную сеть в черной. Здесь у нас детская. Эта стена будет зашиваться гипсокартоном, поэтому не заштроблена. Штроба под дренаж кондиционера. Освещение. Тут у нас большой санузел. Также начат сантехшкаф. Стоит фильтр тонкой очистки, защита от протечек Нептун. Выведена электрика под блок управления. Все это также будет зашиваться гипсокартоном. Делается лючок для доступа. Сами гребенки отопления второго этажа. Второй санузел. Также начата сборка сантехшкафа. Тут сделали нишу, заштробили. Пока временно присоединили все. Это у нас будут выводы, дренаж от кондиционера. Выход на балкон. Окна все поменены. Здесь у нас срубали часть подоконного блока, для того, чтобы окно было побольше. Так как оно было совсем маленькое, вот оно стоит тут старое, и света было недостаточно. Теперь комната стала посветлее. По первому этажу начали подготовку к электромонтажу. Высверлили отверстия под подрозетники, нарисовали, сделали разметку под штробы. Работы ведутся с перерывами уже порядка 3 месяцев. Есть паузы, согласования с заказчиками, чистые работы, где-то порядка 1,5 месяца, то есть около 6 недель. За это время успели выполнить вот такой объем работ. Проложено порядка 3 километров кабеля уже, еще предстоит примерно столько же. Ушло порядка 500 метров трубы, может и больше. Работы предстоит еще много, еще не раз приедем на этот объект. Покажем вам на следующих этапах. Покажем, когда будет собран щит, он тут тоже будет не маленький, будет интересно посмотреть. Покажем уже готовые собранные сантехшкафы. Ну и также чистовую отделку, тут тоже много интересных решений. Следите за нами в нашем инстаграме, на ютубе, подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч!